Всем привет, друзья! Вот мы и приехали в споды к арену. Сегодня нас ждет матч против героев. Вчера мы одолели аутсайдер со счетом 2-0. Однако давайте будем смотреть правде в глаза. Это не был самый интересный четвертьфинал. После того, как Ликвид совершили то, что совершили с Виталити, трудно говорить о нашей игре, как о главной вчерашней. Однако сегодня у нас матч против героев. Полуфинал. Наш извечный противник, против которого нам всегда тяжело, который сейчас находится в отличной форме. Топ-1 команда по статистике на турнире. Кто вы? Скоро узнаем, а теперь давайте проведем вместе день, посмотрим, чем ребята занимаются перед игрой, возможно, надеюсь, с кем-то пообщаемся и будем рассчитывать на победу. Ну что, мы в ожидании игры против героя, полуфинал. Вчера, давай немножко поговорим о том, что происходило вчера. Вы были по другую сторону в матче Нави Фурия Вашего оппонента освистали, однако вас очень тепло принимали. У меня как не по себе, посмотри. Просто сидят люди, стоят сбоку и смотрят. На это. Пойдем выйдем. Это больше вы понимали за кадром. Да, нам не нужна лишняя аудитория. Еще раз про вчерашний матч. Да, вас очень тепло встретила публика. И по сравнению с тем, что происходило на мейджоре, это, знаешь, совсем другая сцена. Вот а, что ты ощущал, когда ты стоял там и чувствовал поддержку? Ну, было приятно намного, чем это было проверить. То, что происходило в Бразилии, то, как нас освистывали, не, не очень понравилось, скажем так, но все равно мне хотелось сделать так, чтобы фанаты поняли, что они неправы, но показал результат, мы не смогли справиться с давлением. Расскажи немножко еще о вчерашней игре. Вы первый раз играли оверпас на турнире. Что скажешь о вашей подготовке на этой карте? И вот как, как ты ощущаешь, как прошла вчерашняя игра? Мне кажется, что оверпас это наша сильная карта. По крайней мере, я это чувствую как капитан, и я уверен в ней. То, что мы играли ее первый раз, я не считаю, что это на что-то повлияло. Мы ее много тренировали, поэтому. Андрей, себя комфортно чувствует на таких картах, вот как Оверпасс, например. Я думаю, да, мы стараемся старались все помогать в своей роли. Вот. И Илья, потому что они поменялись с ролями. Uh -huh. с ролями и я ему что-то подсказываю. И также бывает Андрей. Аутсайдерс хорошо шли по турниру. Джейми даже сейчас находится в тройке лучших игроков на турнире и классно вчера все индивидуально себя показал. Чего же им не хватило вчера, на твой взгляд, в матче? Но, наверное, вы сыграли лучше, я начинаю надеюсь, по крайней мере mm -hmm. на то, что мы сыграли лучше, а не они сыграли плохо. Mm -hmm. вот. Мы случились. Вы переехали, да? Mm -hmm. а, хорошо. Сейчас у вас вам предстоит полуфинал против Героек. А, больше люди говорят все-таки о Джиту, как о команде, которая претендует на первое место. Однако Героек сейчас находится на первом месте по статистике. Что скажешь перед этим матчем? Чего нам ждать и почему люди вроде как недооценивают Героек? Хочешь присоединиться? Да я не думаю, что они их недооценивают. Мне кажется, те понимают, насколько херово могут сильно играть, насколько сильно у них статическая составляющая, индивидуально сильные игроки. Но я считаю, что нам, как команде, по силам их стиль игры и показать, что мы сильнее них, как команда. А, вот как раз против героек у вас постоянно разные разные в отличие, там, допустим, от противостояния с героек, вот с G 2 G И вот как ты думаешь, какие матчи кажутся проще или комфортнее, где ты точно ожидаешь, какие будут карты, вы миллион раз играли их друг с другом, или когда каждый раз что-то новенькое, нужно подстраиваться? А, мне кажется, что что-то новенькое это всегда что-то ну, интересное, как минимум для меня, для игрока, поэтому я бы выбрал вариант, когда что-то новенькое. И какие будут сегодня карты? Инферно Мираж. Нюк. нюк. Третий Нюк, да? Да, да. Инферно Мираж э, Нюк. Инферно это ваш выбор. Герои взяли Мираж, правильно? Хорошо. Ну как настроение у ребят? Как настроение перед матчем? Боевой. Мы готовы выходить в финал и дальше радовать вас. Класс. Мы сейчас стоим под вашим кубком 2010 года, ваших коллег точнее, но тут есть и ваши. Вот, кстати, вот, вот и на 2011, и там есть 2020, да. Да, подальше уже. О, привет, Андрей. Так что, да, пойдем, наверное, уже готовиться к матчу. Посмотрим, что делают остальные. Что делают остальные? А остальные уходят от ответа. Саш, какое у тебя настроение хорошее сегодня, да? Да. Хорошая. И вам того же желаю. Опа, Андрей у нас уже постоянно на английской, на, на, английской трансляции. Все вон стоят, смотри, ерундой занимаются, а он работает. Андрей, как <тас> ты так гарно выучил английский? Так <таспросы> На курсе. На курсы? Чи в школе? В школе Ну, очень круто. Тебе нравится давать интервью английской ось, там, на, на, как это называется, панели? Как <палу> панели? В студии аналитики, в студии аналитики, и вот интервью Бенца. Прикольно. Прикольно? Ну, в конце концов, у нас есть кто-то, кто может это сделать, кроме Саши. Все боятся его взять на себя. Я же на себя. Мне сказали Тесису взять на себя. Кого ты будешь? Мирослава? Ставна. Кого? Ставна. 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 Да, там уже уроки Валера, возьми Лямина на себя. Привет. Камера работает. Камера мотор. Рассказывай. Рассказывай. Кого ты сегодня будешь держать? Элик сказал, что тебе надо пристегнуться на банан. Он пошутил, да. Не, я знаю, он пошутил. Расскажи, а что нас ждет сегодня? Равная ли битва? Как вообще герои? Подготовлены ли они? Как вы оцениваете их состояние? А, первый хотел. Это интервью, да. Как я оценил их? Я думаю, они готовы, как в принципе и мы, и я думаю, будет э, очень э, равный матч и победительнейший. Вы выспались сегодня, все готово. Я смотрю, Андрюха доделывает геймплан, специально делает шрифт поменьше, потому что он часто попадает на трансляции да. в камеру. Бывало такое, что тебе кто-то пишет и говорит, смотри, э, Валер, я вижу, что в четвертом раунде тут надо было сделать так на вашем листочке. Кто-то хоть раз. Полил ваши тактички? А, было, было один раз. сфотографировали, по-моему, Сашу, и там попала случайно э, записи наши. Ну там ну, ничего такого. А скажи честно, черная бумага мы не ходим на сцену? Это были великие такие ивенты, для тебя впервые первый раз, или нет? Ну и вот, они были справжні, тебе бы руки трошечки так подтрушивали. Нет, не было, но когда выходил на сцену, то было трошки нервно. Сегодня уже будет легче, я тебя не чувствую, так?

Но ты уже старичок, рассказываешь, что нас сегодня ждет. Этот вопрос я тебе задаю перед каждым матчем. Я знаю, что он банальный. Полуфинал. Но все-таки зрители хотят знать. Полуфинал героя. Как ты оцениваешь вообще форму героя? Хорошие, раз они в полуфинале, значит, чего-то стоят, плюс недавно они были топ-1. Сегодня как ты думаешь, будет равная битва? Надеюсь, что будет равная, может быть, мы будем сильнее. И не будет равной. Ну, то есть не будем раскидываться какими-то громкими фразами. Зачем? Уже многие раскидывались, и их тут нет, поэтому... А, даже вот так. Даже. Это отсылочка. Ну да, но... я понял. Поэтому просто будем играть и посмотрю, что будет. Ну удачи. Между прочим, эти флаги я вожу с собой. Примерно с весны, наверное, уже очень много турниров повидали конкретно эти два флага, поэтому они счастливы. Let's playing their best no are they beatable yes but please welcome our second team because if you, <laughs> are you are are person, player, them, well, you're a braver man than me please welcome into the Spodek colors.

В целом у нас сейчас вторая карта, и у нас жесткий разбор, потому что, сами понимаете, проиграть свою карту, проиграть турнир. Поэтому я, сейчас мы стараемся не отвлекать игроков. Правда? Вам немножко лайм. Как тебе игра, Адам? Ну, сложно. Пару раз не повезло. проиграли важные раунды за экономику, и поэтому нужно владеть мая и счет, соответственно. Сейчас надо собраться на вторую карту. Играть, Короче, есть э, тема, вы помните, когда Денис пришел на А, на Инферно, на 7, пришел, и говорит, Бог это мы должны любить. И еще говорит, вот, какая правильная игра, они а пассивные, пассивная, с помощью стоит и сейчас сильно. Это самое главное, говорят, да? Помните, что это Будет, сейчас все будет. А? Сейчас все будет. Сейчас будет не все, сейчас будет мира. они я видел, куда они пошли, пойдем за Кедианом и мы его так быстренько, никто не заметит. Что, друзья, на этом наша дорога на Intel Extreme Masters Katowice в в 2023 году заканчивается, к сожалению. Что? Мне Спасибо. просто грустно, реально, что, что Кедиан сорвался с ТБ, я не знаю, что происходит. Ну, имеем, что имеем. Хотелось бы иначе, но э, на то и спорт, и киберспорт для того, чтобы были взлеты и падения. В любом случае, спасибо, друзья, что поддерживали нас. Вы классно смотрели наши блоги. Это значит, что вы поддерживаете ребят. Поэтому подпишитесь на канал, потому что впереди у нас активный год, куча турниров. И мы все их для вас будем стараться освещать. Поставьте лайк обязательно этому видео. Подпишитесь на соцсети игроков, на Лешины и напишите комментарий. И колокольчик обязательно называйте. Спасибо, что смотрели нас. Спасибо, что были вместе с нами на этом турнире, поддерживали нас, и совсем скоро мы снова увидимся. Мы пошли плакать.